Почему умные мужчины редко встречают счастье в любви? Разберемся в 5 ключевых причин их одиночества. Для высокоинтеллектуального мужчины большинство вещей в жизни довольно просты и прямолинейны. Ему достаточно посмотреть на какую-либо ситуацию, проблему или поставленную задачу, проанализировать ее, а затем принять наиболее эффективное решение. Однако, когда дело доходит до женщин, свиданий и отношений, многие очень умные мужчины в конечном итоге чувствуют себя сбитыми с толку и не могут понять, чего на самом деле хотят женщины и почему чаще всего их отношения с женщинами не складываются, либо полностью разваливаются. Наука же утверждает, что мужчины с высоким интеллектом имеют наименьшую вероятность размножения и продолжения рода. Именно поэтому многие самые умные мужчины в истории оставались одинокими и бездетными. Но почему же умные мужчины по статистике чаще всего остаются одинокими? На этот счет есть 5 различных причин. И подробнее мы сейчас поговорим в этом видео. И первая причина – очень умные мужчины чаще всего не нравятся самим женщинам. Согласно исследованию, проведенному 4 крупнейшими западными университетами, высокий IQ у мужчин является препятствием для самих женщин, в первую очередь желающих выйти замуж. Женщины чаще всего отвечали, что слишком умные мужчины им недостаточно интересны, поскольку они в большинстве своем зануды, скучны, эгоистичны, уперты. И во многих отношениях они предпочитают женщину, которая является старомодной женой, заботится о доме и является копией их матерей. Именно поэтому наиболее умных мужчин женщины сразу пытаются избегать, а предпочтение отдают тем мужчинам, которые могут предоставить им материальный азарт, веселье, страсть и весь остальной спектр эмоций, который очень быстро перерастет в отношения и брак. Исключением из правил может быть брак с умным мужчиной, если девушка сама обладает высоким уровнем интеллекта. Но чаще это просто брак или отношения ради финансовой выгоды. И даже тогда у очень умного мужчины слишком высокий шанс остаться одиноким в будущем. Вторая причина – умные мужчины в большинстве своем просто не умеют общаться с женщинами. Очень умный мужчина в своей ранней молодости наверняка был очень хорош. Например, в математике, физике, имел высокий IQ и так далее. Однако он с большой вероятностью большую часть своего свободного времени посвящал саморазвитию, в то время как его сверстники постоянно меняли девчонок, сходились, расходились с ними, а также набирались опыта в умении общения и понимания женской психологии. Важно то, что мы не говорим про абсолютно всех мужчин. Случаи могут быть разные. Мы говорим про среднестатистического умного мужчину, которого ровесники или одноклассники дразнили ботаником в школьные годы. А он, став взрослее, устроился на хорошую работу, добился больших успехов и решил, что ему пора начать личную жизнь. Когда умные мужчины вырастают, то они продолжают верить, что лучший способ быть интересным для женщин – это рациональный и логический подход. И что они способны вызвать восхищение женщин, будучи просто хорошими парнями. Отсюда и выходит, что умные мужчины пытаются знакомиться галантно и использовать скучные для женщин предложения, вести диалог с уклоном на умные темы, закидывать женщин подарками и постоянно спрашивать их, комфортно ли им с ними, наслаждаются ли они их обществом, тем самым проявляя перед женщинами свою неуверенность. Они не знают, что женщины терпеть не могут услужливых и неуверенных мужчин. Как только девушки слышат слова «Здравствуйте, вы мне интересны», «Я разделяю ваши интересы» и так далее, очень быстро пытаются убежать от таких мужчин, посчитав их скучными и занудными уже в самом начале общения. А на каких-нибудь сайтах знакомств и вовсе не ответят на такие сообщения, предпочитая классический игнор. Умные мужчины просто чаще всего не обладают достаточным уровнем навыков, которые позволяют им проявлять необходимую доминантность и мужественную харизму, а также банальные навыки флирта. Третья причина – умным мужчинам не нравится признавать превосходство обычных женщин в каком-либо аспекте их жизни. Да, часто умные мужчины считают себя умнее остальных и могут
подчеркивать или всячески показывать это в момент каких-либо свиданий или даже в отношениях. Они закрывают двери для любой идеи, которая может исходить от обычной девушки, которая менее умна, чем эти мужчины. И таким образом они упускают возможности для себя. Женщины не любят слишком самодовольных мужчин, которые не дают им ничего говорить, выражать свою точку зрения, постоянно поправлять их ошибки, критиковать и считать их недостаточно умными. Также важно и то, что умных мужчин сложнее контролировать, ими сложнее манипулировать и навязывать свою точку зрения. Поэтому женщинам просто некомфортно и неудобно в таких отношениях. Умные мужчины предпочитают рациональное построение отношений, основанное на логике, а женщины больше предпочитают мужчин, которые строят их на фундаменте чувственности, природных инстинктах и доминантности. Четвертая причина – умным мужчинам просто неинтересно общаться с большинством среднестатистических женщин. Если же умный мужчина социализирован, харизматичен и способен вписываться в толпу, то это не значит, что с женщинами все будет легче. В этом случае проявляется следующая проблема. Его ум дает ему преимущество перед другими в жизни, а также развивает в таком мужчине осознание того, что он обычно прав практически во всем. В результате он, естественно, считает себя умнее большинства людей, которых встречает в своей жизни, в том числе и женщин. Умные мужчины часто жаждут более глубоких и содержательных разговоров в своей личной жизни, и их меньше волнуют разговоры о глупой ерунде, вроде сплетней о знаменитостях и друзьях, мусорном телевидении и многих других скучных повседневных вещах в жизни. Из-за сильного контраста интересов и разницы в уровне интеллекта умным мужчинам часто просто-напросто скучно находиться в отношениях с большинством женщин уже через несколько недель или месяцев отношений. Они просто не понимают, о чем с этими женщинами вообще можно говорить, лежа в постели. И последняя, пятая причина – умные мужчины с самого детства тратят больше времени на личные достижения, нежели на отношения с женщинами. Мужчины с высоким интеллектом по статистике, опять же, чаще всего вырастают в семьях с умными родителями, которые заставляли и мотивировали своих детей достигать успехов в школе, поступать в лучшие университеты и как можно раньше задуматься о своей карьере и успешной жизни. В то же время есть альтернативные издержки, заключающиеся в том, что время, потраченное на учебу, выполнение домашних заданий и развитие своих интеллектуальных способностей, это время, которое часто не тратится на другие важные вещи, например, на то, чтобы бегать и играть с друзьями в футбол и социализироваться, а также, что наиболее важно, учиться взаимодействовать и общаться с противоположным полом. Результатом всех школьных достижений является то, что молодой человек поступает в лучший университет, но не приобретает умений, как понимать и правильно взаимодействовать с женщинами. Он начинает думать, что знакомство с женщиной похоже на решение математической задачи. Как если бы вы могли сделать А, то произойдет реакция Б, которая в свою очередь приведет к результату С. Но романтический успех не имеет ничего общего с математическими задачами и умственными достижениями. Любая романтика связана с тем, как вы заставляете чувствовать себя другого человека. А заставить женщину чувствовать себя влюбленной, заведенной и желанной – это несколько нелинейный процесс, который требует иного рода мастерства, которого умным мужчинам очень часто не хватает. Женское влечение к мужчине работает иначе, чем влечение мужчины к женщине. Большинство мужчин испытывают влечение к женщине, если она хорошо выглядит, здорова и находится в детородном возрасте. Однако, когда дело доходит до влечения женщины к мужчине, все обстоит иначе. Мужчине необходимо уметь создать искру между им и женщиной, а также демонстрировать ей определенные доминантные черты характера и поведения, уверенность, харизму, обаяние, способность рассмешить ее и проявить социальный интеллект. Именно поэтому умные мужчины считают, что вокруг одни глупые женщины, а женщины считают таких мужчин занудными и отдают предпочтение более глупым, но доминантным мужчинам, даже если в будущем и жалеют о том, что не выбрали кого-нибудь поумнее. Такой вот парадокс, друзья.
Если вам понравилось это видео, то не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, а также вы можете поделиться в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Спасибо вам огромное за просмотр и до новых встреч, дорогие друзья.